Меня часто спрашивают, посоветуйте что-нибудь от сухого кашля. Привет, я фармацевт и сейчас расскажу. Первое, нужно сходить к врачу для выяснения причин сухого кашля. Второе, теплое питье. Это может быть вода, молоко, чай. Дополнительно помогут увлажнить горло и облегчить кашель. Третье, противокашлевые препараты. Одно из эффективных – это синекот. Подходит и для детей, и для взрослых. Способ применения оставлю в описании. Какие советы я даю от влажного кашля будет в следующем ролике. Я желаю вам здоровья, надеюсь, была полезной. Не забудьте поделиться с другом. Спасибо за просмотр.